Так. Немножко упал. Ничего страшного. Лапку маленько погнул. Хреново будет без нее ехать. Фу. Как так получилось? Непонятно. Так. Руль погнулся. Сейчас лапу надо выпрямлять. Так невозможно ехать. Зараза, согнулся. Лапку так и не удалось своими силами выпрямить. Поеду в Улмуты сервис попозже. Катну и поеду. Попробую докатать с такой.
Прикольный овраг. Пацаны гоняют прям здесь вот со спуска вниз и наверх. Между соснами четко встает. Молодцы. Веревка откололся. Хреново. Козырьком-то я воткнулся. Неплохо. Руль какой-то неудобный стал. Опустился. Еще кривой.
согнул. Руль согнул, ехать неудобно. Пипец.